Американский военный корабль встал в порту израильского города Хайфа в нескольких километрах от сирийской границы. Десантный корабль «Док Сан-Антонио» был принят на вооружение в 2006 году. Задача этого 200-метрового корабля – принимать, транспортировать и осуществлять высадку морских пехотинцев. Он может принять на борт 300 военнослужащих. Барак Обама еще неделю будет ждать решения Конгресса, который должен одобрить либо отвергнуть решение нанести удар по Сирии. Но группировка в Восточном Средиземноморье продолжает усиливаться. Некоторых местных жителей это нервирует. Если сирийцы разбомбят этот корабль в Хайфском заливе, говорит Ханна Насер, житель Хайфы, и армия обороны Израиля вступит в эту войну, это будет крайне плохо для всех жителей Израиля. Другие не видят в обстановке ничего неординарного. Мы все время опасаемся чего-то, говорит Игорь Патрик, так что это привычная ситуация. По словам источников в Пентагоне, в случае необходимости Сан-Антонио может служить временной базой при спецоперациях.